следующее обращение. Это вот Ханкай 6.0. Так, мотор 2020 года. 2 сезона отъездила. Не заводится, говорит, чихает. Я сейчас пару раз дернул. Очень похоже на то, что тут лепесток сломался. Вот, чихает карбюратор. Скорее всего, сломался лепесток. От чего ломается лепесток, я не знаю. Вот. Сейчас разберу карбюратор. Посмотрю, что там, в чем проблема. Так, хозяин мотора говорил, что снимал карбюратор, чистил. Вот наглядный вид. Видим, что фильтр карбюратора снимался. Ну, сильно тянули. Это пластмасска. Здесь втулок нету. Из-за этого надо в меру. Вот, даже болт не уходит, ее расплющило. Потом сейчас карбюратор отодвинем. Лепестки, посмотрим лепестки, что у нас с ними. Ну, лепестки целые. Сейчас буду дергать, смотреть, что с лепестками. Ну что, ребят, что-то все очень печально. Чихает. Завестись не может. Придется, видите, потом закрываем, вроде хочет. Что-то беда здесь все-таки с лепестками. Они вроде целые, но что-то есть. Карбюратор, не знаю, либо спешневой что-то. Но это беда с железом, в общем. Это не электроника, это не карбюратор, а что-то механика уже. Вот. Вот она, бензин прямо здесь плюется. 20 минут мотор раскидал полностью. Мотор снял. Мотор здесь. Ну что, то, что я говорил, лепесток. Сейчас здесь не очень видно мне. Видно будет, не видно в камеру. Надеюсь, видно будет. Давайте вот так посмотрю. Вот. Он вся потрескался. И куски от него сейчас я не знаю где. И это тоже немаловажно. Надо эти куски сейчас найти. То есть мотор я снял не зря. Симптомы были именно то, что чихает карбюратор, чтобы не выпускал, держит именно вот этот лепесток. Что-то больше ничего нет. Но тут надо мотор половинить. У Ханкая нет дополнительной пильты. Из-за этого надо, ну, чтобы лепесток менять, надо мотор разбирать, половинить. И есть доступ, как говорится. Все, сейчас я буду искать обломки. Либо они туда вылетели, либо они здесь. Ну, сейчас не знаю. Но все равно уж буду поршневой снимать. Смотрю. Здесь вот эти кармашки надо посмотреть до конца, чтобы потом в дальнейшем ничего не было там такого. Так, прокладку мотора надо будет менять. Она все-таки порвалась. Как бы я не старался его вытащить. Нарвав. Все, ладно. Начинается, как говорится, грязная работа. И этот снял, здесь тоже был бензин. Сейчас сами так посмотрю, в каком он состоянии. Что ж, идет сборка мотора. Сальник, который был кривой, поменял. Смазал ее тщательно. Коптить будет здоров, когда заведется. Так, герметик намазал. Здесь прокладок нет. Только герметика. Все, обезжирил. Остается мне сейчас лепесток поменял. Остается мне сейчас этот мотор собрать. Так, что ж, пробный запуск. Так, сейчас будем делать пробный запуск. Поставил выносной бак. Бензин подкачал. Так, чеку забыл. Так, чеку поставил. Погнали. Так, признаки жизни есть.
Так, ну что ж, соберу сейчас бак, поставлю. Так, был сломан здесь, значит, лепесток. Вот он так откололся. И, значит, это он чихает в карбюратор, не набирает обороты. Может маленько завестись, но тяги нету. Это поменял, потом сальник был с дефектом. Хозяин мотора сказал, что он ее не трогал. Ну, как бы уж поменяли. Небольшие деньги, да? Заодно раз разобрали, что тут еще поменяно было. Тут еще прокладка вот эта под мотором. Что ж, мотор работает, завелся, коптит, потому что я там масло налил, будет здоров. Гильза была, значит, ржавая. Ржавчину я убрал, насколько мог. Это, ну, в общем, ржавчину убрал. И как бы этот все-таки все было сухо, и поршень, и этот, ну, смазал сейчас. Не знаю, в чем была проблема. Бензин, не бензин. Из-за этого я завел его выносным баком. Не стал стационарный бак. Потом хозяин мотора, я показывал все это хозяйство, что там было, что нет. Он сам не в недоумении. Ну, то есть, не знаю, либо смесь, мало масла там, или, ну, не знаю, в чем проблема. Что было, нам остается только догадываться. Вот. Ну, в общем, все работает, поет, шепчет. Винт был маленько закручен, холостой ход был, обороты большие, убавил. Все, с этим проблем нету. Как-то так. Всем всего хорошего. До новых встреч.